За всех тех, чьи длинные речи ставят точку заключительной встречи тебя и его. А вот схожу и замолвлю слово за того, у кого молчание комом в горле стоит. Никого другого это волновать не должно. Буду стоять перед троном огромным, такая, как есть, ногая влюбленная, и говорить о друзьях, знакомых, о праве на жизнь. Буду просить покарать мою душу за грехи и ошибки в мире наружном, за страсти и горе народа бездушного, а главное — за войну. Буду стоять перед ним на коленях, кожу сдирая на длинных ступенях, чтобы показать силу смирения перед судьей. И покажу, я вернусь обновленный, заново небом могучим рожденный, маленькой перед народным простором прощенной души.